Set us free. Освободи нас. Set us free to be ourselves, Jesus. Освободи нас, Иисус, чтобы мы были собой. Let us be like children. Просто мы хотим быть твоими детьми. In Papa's house. В доме папы. Felt the Lord saying that He is putting it back together again. Я услышал, как Бог сказал, что я снова ставлю все на свои места. Feel like many of us in this room. Чувствую, что многие из нас в этой комнате have a fractured idea of who they are. Имеют искривлённое понимание того, кто они на самом деле есть. The church says some things about me. Церковь говорит какие-то определённые вещи мне обо мне. The world tells me some things. Мир говорит мне какие-то вещи. The enemy tries to lie to me. Враг пытается мне лгать. But then there's a small voice. Но есть такой внутри маленький голос, that whispers, который шепчет: You are mine. Ты мой, ты моя. And I believe that fractured identity. Я верю, что эта искривлённая личность is coming back together right now for you. Сейчас возобновляется и стаёт новой. And I say over you today. Я сейчас говорю на тебя. That you, что ты, are a child, ребёнок of God. Божий. You ты are a child ребёнок of God. Божий. I'm going to say it again. Я снова это скажу. You are ты a child ребёнок of God. Божий. You are a child of God. Божий. Your identity. Ты его личность. Is from him. Ты личность от него. And for him. И для него. You are complete. Ты в полноте. In your father. Полна, имеешь полноту в твоём отце. I declare over you, you are a child of God. Я провозглашаю на тебя, ты ребёнок Божий. I silence every lie of the enemy. Я забираю всякую ложь, всякое царствование врага. That distracts you from your identity in God. Которое отвлекает тебя от той личности, которая ты есть в Боге. You are my child. Ты мой ребёнок. And I love you. Я люблю тебя. You are mine. Ты мой. You are mine. Ты мой. You are mine. Ты мой. Not fear, for you are mine. Не бойся, ибо ты мой. Hallelujah. And I'm putting you back together again. Я снова возобновляю тебя. Fix your eyes on me.
і направляю твій взгляд на мене. I am the God that heals you. Я Бог, який тебе ісцеляє. Who takes the broken pieces of you that's on the floor? Который подбирает осколки тебя, которые уже на полу. That you've looked at and you've wondered. И ты искал их, ты думал, где они? Can I ever be put back together again? И ты спрашивал, могу ли я снова возобновиться и восстановить эти осколки? And I just see the Lord's hands gathering up the pieces. И я вижу, как Господь поднимает своей рукой эти осколки. And he sings over you. И он поёт возле тебя. You are mine. Ты мой. You And I am the God that heals you. That he no longer sees you according to the flesh. Что он больше не смотрит на тебя, не судит тебя по плоти. But you are a new creation in Christ Jesus. Но ты новое творение в Иисусе Христе. Old things have passed away. Все, что было, прошло. All things are new. Теперь все новое. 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 All things are new. Shout it out! All things are new! Теперь всё новое! All things are new! Теперь всё новое! All things are new! Теперь всё новое! Теперь всё новое! Теперь всё новое! Shout it! Кричите это! Теперь всё новое! Have a picture right now. У меня только что видел, я видел такую картинку. Roaring over his people like a lion. Что? Yes. Что Господь просто как лев рычал над своими детьми. It is not the devil that's roaring. И это не дьявол, кто рычит. It is the lion of Judah. Это лев из колена Иудина. Roaring his victory roar over his people. Он рычит в знак победы его людей. Declaring they are mine. Провозглашая их новый разум. They are beautiful. Они прекрасны. They are whole. Они в полноте. They're complete. Они в полноте. I love them. Я люблю их. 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 Roar, Jesus. Господь Roar, Иисус. Jesus. Приди, Иисус. Roar, Jesus. Roar, Jesus. Roar, Jesus. He's a pastor. I've only actually known him about 2 weeks. Он пастор, а я с ним знаком только всего лишь 2 недели. It's very strange, but
How many of you were in Chitomer with us when Vishal and his team came? Очень странно. Ну, вообще, кто из вас видел Вишала и его команду? Кто из вас? Yeah, so this is Vishal's pastor. Но это пастор Вишала и его команды. So the first time I after Vishal and the team came back, the Lord impacted Mark so much. He's like, I just see their hunger. I see the glory all over these guys. I want to come. После январской кайнонии Вишал и его команда вернулись домой, и они делились своими переживаниями. И Марк сказал, я обязательно должен пережить это сам. So I actually went up and ministered at this church, and that was the first time I met him. It's a couple weeks ago. И я поехал в их церковь, чтобы с ним познакомиться, послужить в их церкви. И это было всего две недели назад. He and I and Pastor Sasha feel the same. И он, и я, и пастор Александр, мы как в одном духе. There's such an anticipation, there's such an excitement in the spiritual realm. И мы все втроём почувствовали, что здесь такое ожидание чего-то великого в духовном мире. What's going to happen while we're here? И здесь произойдет что-то невероятное. What he told me was, I want to come. I want to experience it for myself. И он сказал мне, я обязательно должен приехать. Я хочу пережить это сам. It's like you guys drove or came on trains, buses, planes. Вы, ребята, whatever. Сюда добирались всем чем угодно, на автобусах, на поездах, на самолетах, и мы тоже. Same with me. Every time I come here because I'm hungry. И вы так же, как и мы, приехали с голодом. Yeah. Я каждый раз, когда приезжаю, я голоден по Богу. The Lord responds to this hunger. И Господь приходит на эту жажду. He didn't say, I want this for my church. He said, I want this for myself. Он не говорит, я хочу вот это для моей церкви. Он говорит, я хочу вас для себя. Тайное место ты, наедине с тобой, приму я образ твой, возьми меня туда. Там за этими дверями. Почему мы довольствуемся только этим количеством? Почему мы не хотим, чтобы нас было больше? Чтобы мы собирались на стадионах, чтобы нам не хватало места просто здесь. Почему мы не молимся за это и не кричим сейчас? За эту молодежь, которая просто... которая... чтобы они заходили и спрашивали, а что это у вас здесь? А что это за Бог, которому вы поклоняетесь и служите? Просто давайте сейчас просто каждый молитесь за ваших соседей, за ваших родных, за ваших одноклассников, одногруппников, за тех, которые сейчас не спасены, которые сейчас пробивают свою жизнь просто где-то, которые не идут сейчас в церковь. Им не нужен, как они думают, Бог, но Он им нужен. Просто молиться сейчас об этой жажде, чтобы они приходили и говорили, я хочу того Бога, который у тебя, я хочу знать Его. Просто сейчас кричи не за себя, а за тех, которые просто сейчас погибают, которые сейчас просто идут в ад. И ничто им не поможет, кроме Бога. Ничто им не поможет. Почему ты того
можеш знайти те, що нас так мало? Почему ти не можеш знайти те, що ти тікає з пустое місце? Почему? Ти не можеш знайти? Почему ти не можеш об'яти Богу днями і ночами? За тих людей, які тебе дорогі. За тих людей, які просто окружають тебе, але вони ще не вірять йому. Вони просто ще не його діти. Почему вони не приходять до тебе і не говорять? Розкажи мені про цього Бога! Розкажи мені, я хочу увидеть його! Я хочу знати його! Почему? Почему вони не приходять до тебе? Просто сейчас, не знаю, стой на колени, просто сделай что-то такое, чтобы просто Бог заметил тебя, чтобы Он прислал тебе этих людей. Почему Он не дает тебе своих детей, которые еще не знают Его? Чтобы задай себе этот вопрос. О, Иисус, я прошу тебя, Господи, помилуй нас, Господи, прости нас за то, что мы были равнодушными. Где-то уделяли мало времени этим людям, просто отворачивались от них, просто сидели в своем здании, в церкви, просто на служении, и ничего не делали, никуда не шли, просто, Господи, помилуй нас, Боже, помилуй нас, Иисус, помилуй, прости, нам так хорошо, а им так плохо. Они погибают, Господи. Помилуй нас, Боже. Господи, мы хотим, чтобы нас было больше. Чтобы нас не вмещали стадионы. Чтобы мы просто поклонялись тебе, люди приходили и хотели услышать слово Твое, Господи. Боже, где в подпольных церквях просто одна страничка Библии, это уже клад. Одна страничка Библии – это уже богатство, Господи, у нас есть Библии, у нас есть целые Библии, мы их не читаем, Боже. У нас есть книги богодухновенные, но мы их не читаем. О, Иисус, помилуй нас, Боже. Знаете, что-то сейчас ломается в воздухе над Украиной. Lena was weeping. This is the Lord. Лена, она просто рыдает. Знаете, это от Господа. So just for a few minutes, Papa's going to call his kids home in this country. Поэтому на несколько минут просто папа Ван будет звать своих детей домой в этой стране. Not me, not Sasha. Не я, не Саша. Папа. Come with us. Так что давайте пойдем. Идите вместе. There's a real spirit of intercession. Потому что здесь есть настоящий дух ходатайства. We're not the intercessors. Jesus is the intercessor. Не мы ходатай, Иисус есть. And he has all the power to break the hearts of the youth of this nation. И вот у него есть вся необходимая сила для того, чтобы сокрушить сердца молодежи. He's calling them home. И он зовет их домой. I heard over and over, call them home. Я слышал вновь и вновь, зов домой. Call them home. Зов домой. Call them home. Зови их домой. Begin to cry out, people. Поэтому начинай молиться. You call them home. They're your brothers. Ты зови их домой. They're your sisters. Они твои сестры. They're your kids. Это твои дети. They're your kids. Это твои дети и твои дети. Call them. Call their name. Call them by name. Зови в молитве, называй их имена перед Господом. Зови их домой. Call them by name. Называй их по имени. Когда молилась Лена, я увидел Иисуса. Я так удивился, что он был там. Мимо него проходили ребята, молодые девчонки. Он как бы стоял и приглашал их сюда. Он говорил им: зайдите сюда. Они не обращали на него внимания. Они проходили мимо него и проходили, и проходили. У меня защемило сердце. Я сказал: Господи, они не замечают тебя.
потом Рэнди сказал, что сейчас есть время молиться. Вот сейчас там Иисус говорит сверхъестественным образом к этим ребятам. Он как бы вышел туда, и Он хочет, чтобы мы вышли сейчас своим сердцем. Увидели их, представили себе, увидели внешне очень красивых людей, но внутренне пустых, высохших, израненных. Внешне пытающиеся быть похожими на кого-то или быть лучше. И они не замечают, как Он хочет обнять их, как Он хочет дать им свою любовь. Иисус, Иисус, это наши одноклассники, это наши друзья, они так заняты. Господи, Боже, дай нам боль в сердце за них. Мы так часто смешиваемся с толпой и пытаемся быть похожи на них, чтобы ничем не вызвать на себя внимание. Господи, мы стыдимся рассказать им о нашем счастье. Мы завидуем им. Прости нас, пожалуйста. Forgive us, Jesus, for not saying you. Прости нас, Иисус, за то, что мы не видим тебя. Walking by. За то, что мы не замечаем, как ты проходишь мимо них. They are your sons too. Они тоже твои сыновья. Are your daughters too. Они твои дочери. Jesus. Иисус. Вот настало время чудес. Господь изливает спасение с небес на мой город. Когда мы как маленькие дети, независимо от нашего возраста, мы ребячимся, мы как балуемся, мы как будто что-то делаем такое, что в глазах религиозных людей выглядит очень обидно для Бога. Но на самом деле Господу очень нравится, потому что наше сердце — это сердце детей. Мы останемся детьми даже тогда, когда нам будет 50 или 80. Мы остаемся детьми. Просто часто эти люди, имея такой возраст, они одевают на себя какую-то маску. Просто потому, что старшим людям так положено себя вести. Вы понимаете меня? Положено. Это уже неудобно как-то так танцевать, как козлик прыгать. А? Тебе не стыдно?
Знаете, я стыжусь греха. Стыдно тогда, когда ты делаешь грех. Но если ты плачешь, или прыгаешь, или танцуешь, и, может быть, как всем кажется, это очень неприлично. Послушайте. Я хочу угодить Ему. Я хочу угодить Ему. А если Ему нравится, чтобы я танцевал, я Ему пообещал, что я буду танцевать. Если тебе нравится, Господь, мне тоже нравится. Через месяц мне будет 50. Я не говорю о моем возрасте. Я просто говорю для стариков здесь, духовных, религиозных людей, которые думают, что они угождают Господу тем, что они ведут себя очень благочинно. Но вы никак не можете настроиться на Господа. А они, как вам кажется, дурачащиеся ребята, давным-давно в общении с Ним. Кому лучше, кто выигрывает. Поэтому я советую всем, кто этого не понимает, приходите сюда вперед, расслабьтесь. Мы не делаем ничего греховного. Мы не делаем ничего того, что было бы против Слова Божьего. Мы детки Божьи. И мы всегда ими останемся. Он хочет нашего сердца, сердца своих деток. И здесь сильное помазание. Я не знаю, когда внизу здесь сильно. Ребята, они просто... Мы пошли просто за Духом Святым. И я знаю, что это так же и здесь. И у вас. Мы приехали сюда не на концерт. Не просто, чтобы кого-то здесь увидеть, но прежде всего переживать Его особенное присутствие, которое Он хочет, чтобы мы переживали всегда, принесли Его в свой дом, в свою семью, в свой город, в свой класс, в ту радость, в ту огромную любовь Божию, простоту, такую непосредственность, даже наивность, как может для мира кажется, такая глупость. Но знаете, что влюбленных не осуждает. Они выглядят глупо часто. И кто-то сказал, ну что он сделал? Но тут же сразу человек понимает, он любит. Вот почему он это может сделать. Это могут делать только влюбленные. Понимаете меня? Спасибо тебе, Иисус.